туда он заехать не может, там вон эти лежат надолбы бетонные полусферы. Он заезжает отсюда. Ну, лень объехать. Выехать через перекресток человеческий. Казалось бы. Отлично. Молодец. Сам мудак. Да? А ты даже не почувствовал. Да. Вроде все, самое отстегивается. Осторожно, осторожно. Ну, осторожно же. Ну. Ни поворотник, ничего. Что там у нас справа уже закрыто? Не надо. Там эти крылышки стоят, но в принципе так проехать не можешь. Выехал. Сразу в левый ряд. Вроде в правый, потом, видно, увидел эти колышки. И давай, вот это вот, взялись, и давай ломиться. В левый ряд без указателя, без всего.